Аномальная погода в провинции Хэбэй, Китай. Так что же случилось? Как вы видите, это обледенение. Конечно, жители Китая, как и коммунальные службы, оказались не готовы к такой погоде. Обычно в этой провинции нет снега. Кстати, здесь не меняют летнюю резину на зимнюю. Но китайцы и здесь нашли выход с положения. Правительство предложило всем жителям пользоваться метро. И, конечно, его сделали бесплатным.